На доску посередине. Это, да, Нет, не знаю, Для тех, кто меня не знает, зовут меня В настоящий момент я работаю в Жанковском городском совете, являюсь начальником информационной службы. И цель, как бы сегодняшнего нашего с вами нашей встречи сегодняшней, это, скажем так выяснить, что же мы хотели бы изменить, да, что нам может помочь изменить, сделать нашу жизнь лучше, да, и можем ли мы на что-либо влиять в этой жизни, вот. И для этого сначала мы с вами, äh, äh, я не буду сегодня проводить от темы вами выбранной а, а, из моих коллег, тогда мы будем проводить его в виде тренинга, а сегодня мы сделаем просто обзор, да. Ответьте мне на вопрос, вас устраивает э, положение дел и э, та ситуация политическая, общественная, социальная, которая сегодня есть? Вот каждому. Руслан Петрович, вас устраивает? А вас, Лариса? А вас? А вас? Я думаю, что каждого, если я спрошу, что что-то не нравится, да? Но не может нравиться все в абсолюте, априори не может нравиться все. И это нормально, потому что есть определенное развитие, и развитие, как правило, диктует нам неудовольствие, которое побуждает действие. Так вот, но, наверное, есть те вещи, которые не нравятся нам с вами вместе одинаково. Да? Беспорядок. Где может быть беспорядок? В головах. Мы с вами можем? Вы верите в это или нет? Верите? Да, правильно. Каким образом? Вот кто мне может ответить на этот вопрос? Главное, не бойтесь. Разговаривайте со мной, потому что... Я хочу знать, насколько вы готовы и что вам дать. То есть, если вы более готовы, я буду давать, мы будем не зацикливаться на более простых темах. Если вы не готовы, мы начнем с самого-самого начала, чтобы вам стало понятно, как вы можете влиять на ситуацию, что вы должны для этого сделать и где это посмотреть, если вы не знаете. Потому что человек знать все не может. Это нормально, понимаете? Но человек должен знать определенные вещи, ну как грамотность, да, чтобы написать слово, нужно знать буквы. И для этого нам нужно что? Пойти в школу, да, элементарно. Вот поэтому я и хочу знать, поэтому разговаривайте со мной, хорошо? Вот. И для этого я вам хочу сказать, что в первую очередь мы с вами, чтобы уважать себя, в первую очередь, чтобы быть достойными, мы должны знать законодательство, в первую очередь. А чтобы знать законодательство, нам нужно элементарно открыть хотя бы Конституцию. Это первое. Что нужно сделать? Конституция. Конституция Украины. Это основа всех основ. Это самый главный документ, который говорит, кто есть кто. И мы первое, что здесь увидим, статья первая в Конституции говорит, что Украина ⁇ это демократическое государство, где управляет кто? Народ. Не президент, нет, нет, не Верховная Рада Украины, нет, нет, а народ. Кто? Так вот, от того, какая у нас с вами гражданская позиция, насколько мы равнодушны или неравнодушны к происходящему, и произойдут изменения в головах на улице, в городе, в стране. Вот это надо четко понимать. И если вам кто-то в коридорах власти, когда нибудь Попробую. Статья 3 Конституции. Статья 3 той же самой Конституции Украины говорит о том, это главного закона страны. Статья 3 Конституции Украины говорит, что человек – это высшее достояние государства. Его честь, понимаете, его честь и его э, благосостояние. Там, в принципе, я просто могу зачитать, но я вам цитирую, это перевожу по-русски. Так вот, поэтому никто не имеет права унижать, принижать достоинство человека. Никто никогда в жизни, ни один чиновник не имеет права унижать вас где-либо и когда-либо. Для этого и создает органы государственной власти местного самоуправления чтобы реализовывать те скажем так потребности те те ваши э, пожелания которые в принципе и э, улучшают нашу вашу жизнь так вот статья первая. украина есть суверенно незалежно демократично социально правова держава статья 3 людина ее житя, здоровье, честь и гидность, недоторканность и безпека вызнаются в Украине на из... наивысшую социальную ценность. Этим все сказано. Теперь переходим дальше. То есть вы поняли, что главный закон, главный закон, это я могу убирать, да? Так вот, мы сейчас с вами пройдемся, что главный закон, это все-таки первое, это Конституция. Конституция. Но в Конституции, вот в такой маленькой книжечке, невозможно рассказать о всех правах, всех нюансах, с которыми человек сталкивается в этой жизни. Да? Вы согласны со мной? Здесь всего лишь э, вот такие постулаты, которые говорят, имейте право вступать в... В партию, в общественную организацию, исповедовать ту религию, которую хотите, если она не запрещена и не наносит вред здоровью и так далее другому человеку. Вы имеете право избирать и быть избранными и так далее. А вот как избирать, когда избираться, сколько раз избираться, кем привлекаться и так далее, это уже все потом регулируется за фондом. Вот следующее, что идет после Конституции, это законы, благодаря которым уже на основании Конституции разрабатываются законы. Третье, что мы видим, очень часто жизнь многогранна, и нельзя одним законом урегулировать определенные вещи. И поэтому, допустим, трудовое законодательство, оно очень сложное. И несколькими законами, даже многими, там много сотен законов, переплетаются, чтобы защитить, защитить права сторон, как работодателя, так и работника и так далее. Поэтому создаются соты, ой, кодексы, извиняюсь, кодексы. Кодексы. Или свод, вот. свод законов. свод законов. Свод законов где по какой-либо теме, хозяйственный, трудовой, административный и так далее и тому подобное, создаются сразу кодексы. И поэтому, когда сложный вопрос, и когда он многогранен, когда затрагиваются несколько вопросов, то вопрос не просто в одном, который регулируется законом, а смотрится в кодексе. С той статьей, с переплетением того, другого, третьего закона. Он рассматривается кодексом. Дальше. Дальше у нас регулируются ну, закон вы.